хотелось бы отметить первый месяц избирательной кампании показал большинство недостатков избирательного законодательства, о которых и мы и эксперты предупреждали заранее и которые уже внесли большие противоречия в сам избирательный процесс. Существующий закон о выборах о местных выборах наделил парламентские партии приоритетным правом на формирование территориальных комиссий чем данные политические партии, воспользовавшись, получив наибольшее представительство в территориальных избирательных комиссиях. В свою очередь, позапарламентские партии, которые принимают участие в выборах, не имеют существенного э, влияния на деятельность территориальной комиссии в Донецкой области. В частности, я имею в виду э, Единый центр, фронт э, перемен и поисков и другие парламентские партии, которые не влияют, э, не имеют представительства в территориальных комиссиях. Э, в свою очередь, доминируют в территориальных комиссиях в Донецкой области представители политических партий, которые входят в парламентское большинство Верховной ради Украины, Партия Регионов, Народная партия КПУ. Эти партии контролируют в Донецкой области э, порядка 73% должностей руководителей комиссий, 69% должностей заместителей и практически 67% секретарей избирательных комиссий. И таким образом... Э, Следует отметить, что законодательное деление субъектов избирательного процесса на парламентские и непарламентские партии негативно влияет на процесс обеспечения равных возможностей для всех кандидатов. По сути, можно сделать вывод, что парламентские партии получили еще на старте неконкурентные преимущества имеют возможность переиграть технически своих политических конкурентов еще до дня голосования. Есть, что такое большинство территориальной комиссии, я думаю, все понимают. Есть, э, те э, законы, к сожалению, оставляют огромное количество процедурных моментов, которые можно э, трактовать двояко. И имея большинство территориальных комиссий, э, правило решения будут выноситься, э, ну, скажем. В сторону э, той или иной, ну, в виде политической целесообразности, э, в сторону э, той силы, которая э, контролирует данное большинство. Еще одна коллизия, связана с несовершенством закона о местных выборах, э, нашла свое отображение в нарезке мажоритарных округов. Ну, в частности, мы э, анализировали, каким образом э, были нарезаны мажоритарные округа. Э, областной совет. И, к сожалению, опять-таки, закон э, имеет нормы, которые э, взаимно исключают друг друга. С одной стороны, мажоритарные круга, согласно закону, должны навязаться в рамках отдельных территориальных громад. А с другой стороны, иметь, э, согласно закону, приблизительно равное количество избирателей. И территориальная комиссия, ну, скажем, на данный момент, выбирая между этими двумя э, Принципами я пожертвовала численностью равным представительством избирателей. Ну, то есть, по сути дела, если мы возьмем Ждановку, которую, где одного депутата в областном совете будет представлять это порядка 4000 избирателей и Донецк, где одного из депутатов областном совете будет представлять порядка, ну, один депутат будет представлять порядка 300 тысяч избирателей, то о каком-то равнозначном распределении и равном избирателе между депутатами областного совета говорить не приходится. Также доминирование парламентских партий в процессе формирования территориальных избирательных комиссий сопровождается ну, отдельными избирательными феноменами. Мы это обозначили так. То есть, в частности, можно привести пример парламентской партии «Наша Украина», которая получила в Донецкой области один из наиболее высоких уровней представительства территориальных избирательных комиссий, но не в полной мере воспользовалась своим правом по выдвижению кандидатов на местных выборах. И в значительном количестве городов и районов Донецкой области наша Украина не выдвигает кандидатов, но занимает значительные должности в избирательных комиссиях. Ну, в частности, можно привести пример по Донецку, то есть пяти территориальных в районных комиссиях руководящие занимают руководящие должности и не выдвигают своих кандидатов. Данная ситуация, на наш взгляд, не является стандартной, поскольку политические партии получают свое представительство в комиссиях, чтобы защищать интересы своих кандидатов, с одной стороны, и взаимно контролировать субъектов избирательного процесса. Если есть какая-либо другая логика или какие-либо другие публичные или не публичные интересы, то политическая партия должна о них заявлять, и избиратели должны это узнать. Вот. Ну, я предоставляю слово Александру да, по информации по выдвижению непосредственно. Я начну с момента обеспечения права избирателей и субъектов избирательного процесса на полную информацию о выборах. Здесь общественные наблюдатели, которые работали в рамках нашего проекта, отмечают значительный регресс. Если раньше избирательные комиссии использовать в практике способ опубликования печатных в печатных средствах массовой информации всех своих решений, то сейчас закон предоставляет право самостоятельно определять способ опубликования, оглашения своих решений. И избирательные комиссии Донецкой области в, значительно, в значительном количестве случаев злоупотребляли эти права, размещали свои резонансные решения на информационных стендах, которые находятся в малодоступных для избирателей и субъектов избирательных процесса местах и в итоге в момент необходимости решения какого-то важного вопроса избирательного процесса субъекты этого процесса сталкивались с, не, с, с, с тем, что они не могут получить информацию от территориальных избирательных комиссий. Я уже не говорю о правах и правах избирателей получить полную информацию. Мы видим ситуацию с опубликованием решений комиссии о регистрации кандидатов. И здесь повально нарушались сроки опубликования этих решений о способности по мажоритарным избирательным округам. И фактически даже начиная с областного уровня, заканчивая районным, мы видим, что только вчера фактически начались публиковаться в тот или иной способ эти решения, хотя сроки уже э, значительно нарушены. И тут, э, опять же, стоит отметить, что типовые бюджеты бюджетные территориальных избирательных комиссий предусматривают заключение договоров с печатными средствами массовой информации э, для размещения э, своих решений. Но очень часто избирательные комиссии затягивали заключением этих договоров или сознательно этого не делая, имея в своем арсенале э, так, такой механизм, как информационный стенд, который, как мы прекрасно понимаем, э, является малоэффективным в процессе информирования избирателей. И тут однозначно мы можем Э, зафиксировать э, значительный регресс в, обеспеч... в обеспечении прав избирателей на получение полной информации о э, избирательном э, процессе. Тем более, что недостаток информации прямым образом влияет на способность кандидатов э, защищать свои законные права в э, судах или на уровне центральной избирательной комиссии. Если им не предоставлено решение комиссии, официальное решение комиссии, то фактически они ограничены возможности защищать свои законные права в судебном порядке. И тут тоже большая проблема. Мы будем дальше об этом говорить, когда были случаи отказа в регистрации кандидатов, но и долго кандидаты не могли получить официальные решения и не могли идти в суд для протестования отказов в регистрации. То есть тут действительно серьезная проблема. Мы прошли этап выдвижения политическими партиями своих кандидатов на конференции соответствующие. Тут можем отметить, что в целом в Донецкой области процесс прошел спокойно. В целом прошел спокойно, и вот если сравнивать с другими регионами, то у нас было не столько много громких конфликтов, и фактически только несколько субъектов этого процесса отмечали то, что им противодействовали. В то же время мы можем отметить, что по некоторым комиссиям члены этих комиссий воспринимали свое право быть присутствующими на партийных конференциях как обязательное условие для признания действительным этих конференций. Я думаю, многие слышали там заявления от Украинской народной партии по Константиновке, где члены избирательной комиссии пытались влиять на ход проведения партийной конференции. Да? То есть тут, опять же, э, нек, некая э, двусмысленная служба закона, когда партии должны информировать избирательной комиссии о времени и месте проведения своей конференции, члены, члены комиссии избирателей могут присутствовать на конференции, но нигде не сказано в законе, что э, для того, чтобы конференция была действительно, необходимо присутствие членов территориальной комиссии. Тут опять же эту двусмысленную норму из закона в будущем необходимо извлечь. Мы 2 числа, 2 октября попытались по определенным территориальным комиссиям собрать информацию, кто выдвинул первым, кто подал первым документы на регистрацию своих кандидатов. И уже на утро 2 число по большинству комиссий, которые мы промониторили, первый подал партия регионов. Сейчас мы уже собрали весь массив информации, и можем сказать, что в абсолютном большинстве избирательных комиссий первые документы подала партия регионов и, учитывая норму закона, которая определяет, что очередность размещения политических партий в бюллетене голосования определяется очередностью представления документов, то таким образом партия регионов будет под номером один в бюллетене голосования от областного до районного уровней, да, и здесь мы как э, мониторинговая организация отмечаем, что э, закон создал условия для реализации технологии э, под таким названием как первый номер в бюллетене, и фактически это создало много конфликтов среди субъектов избирательного процесса, которые стояли с 12 часов ночи, э, пытаясь проконтролировать друг друга, кто подав, будет подавать первым документ. Если раньше очередность бюллетеней э, определялась жеребьевкой, то теперь это было да, дано на, на откуп какому-то воле случая или какому-то организованному сценарию. И в итоге мы видим, что по всей Украине и в том числе по Донецкой области Одна, одна, и та, одна и та же политическая сила будет под номером один во всех избирательных бюллетенях. Тут, тут проблема в двух измерениях. Первое измерение ⁇ это то, что партия регионов получила организационное преимущество. Мы прекрасно понимаем, что если по всей стране, там за исключением Винницкой области, партия регионов первый номер в бюллетенях, то это намного легче организовывать избирательную кампанию, меньше финансовые затраты там, в изготовлении э, агитационных материалов там, и, так далее, и так далее. Другое измерение – это влияние на результат голосования. Мы не прогнозируем, что это повлияет существенно на результат голосования, потому что так или иначе э, избиратель будет ориентироваться не по номеру. Да? Так или иначе. Э, Какой-то процент, конечно будет влиять какая-то там э, доля процента, поскольку если избиратель будет ориентироваться на номер, то ему будет легче в других бюллетенях э, осуществить свое заявления, он не будет путаться. Но существенное влияние на результаты избирательного процесса мы не прогнозируем. В то же время э, реализация этой технологии э, первого номера в бюллетенях будет оказывать негативное влияние на общественную и международную оценку выборов. В том понимании, что если по всей стране одна и та, и та же политическая сила получила определенное преимущество, то соответствующим образом это подрывает доверие к работе избирательных комиссий и доверие между субъектами избирательного процесса. И тут как бы настоятельная рекомендация общественных наблюдателей будущих законах о выборах избегать такой нормы, которая позволяет совершенно технические детали принятия документации превратить в предвыборную интригу, в предвыборные конфликты и так далее. И так далее. А, мы можем сказать, что а, процесс выдвижения, а, процесс регистрации кандидатов в одномандатных мажоритарных округах был а, не публичным. Если мы говорили об общих проблемах э, информирования избирательных комиссий о своих решениях, то э, в вопросах выдвижения э, э, регистрации, вернее, регистрации кандидатов в масштабе тут вообще была сложная ситуация. Если избирательные комиссии э, фактически достаточно вложились в сроки по э, опубликованию списков политических партий в многомандатном округе, то в мажоритарных округах ситуация была намного сложнее. Уже после окончания посл... срока регистрации комиссии продолжали работать с, мажорит... с документами мажоритарщиков, не давали полной информации ни этим кандидатам, ни журналистам, ни общественным наблюдателям, и в итоге в Донецкой области сделать вывод о полной картине процесса регистрации кандидатов в мажоритарных округах мы не можем поскольку э, э, комиссии недостаточно информировали э, избирателей и нас в том числе об этом процессе. Мы не знаем, где, когда и на каких основаниях отказывали мажоритарщикам в регистрации. Тут, тут, опять же феномен наших выборов, что если в целом глобально говорить по области, то комиссии избегали, в большинстве случаев, в большинстве случаев избегали отказа в отказ, формировать отказы в формировании в регистрации кандидатов в многомандатных округах, то в мажоритарных округах там отказы были достаточно массовые.